Был в офисе, смотрел телевизор, любовался собой. А узнал из интернета, что господин Лещенко сказал, что был рейдерский захват. Скажите, а с чем связаны такие усиленные меры безопасности? Ну вы знаете, что было в Транснафте? Мы слышали. Да. Ну, слышали, да? Не знаю, да. да? Ну вот, чтобы не было здесь такого, мы так укрепились чуть-чуть. То есть к нападению готовы, да? Ну, конечно. А что за подразделение там внутри? Это частная охранная структура, которая имеет контракт с Укрнафтом. В которой Укрнафта является даже учредителем. Скажите, а эти представители частной охранной структуры говорили, что они представляют не Это, это Лещенко распространила эту информацию, они этого не говорили. А Луганск один есть тут? Не Луганск один, не Днепр один, не Бердичев один, вообще ничего нет. Ну, то есть эти меры, они предварительные, никакой конкретной угрозы нет на данный момент? Не, не профилактика, чисто профилактика. Ну, идти неспокойное время в стране, всякие неожиданности, надо быть во всеоружии. А почему депутатов не пускают внутрь, скажите? А что депутатам ночью делают? А я что, пытаюсь пойти вовнутрь? Я просто прошелся сейчас... воскресенье вечер, поздно. А что депутатам делать внутри? Ну, вот Мустафу буквально просто силой вытолкнули. Мустафу Наему. А Мустафе Наему что делать ночью? Ну, он хотел посмотреть, что внутри. Да пусть посмотрит у себя на диване, что у него находится. Вдруг там кто-то заползет туда, Лещенко, например. Я же не знаю. Мустафе что делать, народному депутату ночью? Добрый Здрасте. Здравствуйте. Здрасте. Ну, а шо? что вы тут делаете, Игорь Валерьевич? Я что делаю? Да. Тебе на тебя пришел посмотреть. Ну, это я понял. а ты журналист или депутат? Я депутат. А ты что здесь делаешь? Пришел посмотреть. Посмотреть. Это ну, все, идем посмотрим день. вместе. Давай. Идем. Пойдем. Журналист. Я тебя, я тебя, под... не, пойдем, я тебя подвезу отдельно, а друг мой. Вот. Ты же мы Внутрь войдем. Не, мы туда. Не, не, мы идем внутрь. Сюда. Да внутрь мы не идем. Мы идем. Игорь Ильич, мы идем Мы с тобой сюда. идем Пинус... кофе пить. Берите руки. Да идем все кофе пойдем. Дружище. Идемте идем в укрытие. А что а ты боишься? Мы ты сюда, сюда. Не, я иду туда. Так подождите, давайте вместе зайдем мы сюда. нет, он он сейчас ночью за люди. Ты идешь со мной? Сейчас все приписывают то, что происходит здесь вам. Ты боишься со мной? Нет, ну идем. Нет, так идем, ну, ты, потом поедем с вами. Да идем никуда мы идем заходить. Тебе туда, никуда. потом поедем с вами. Мы не будем никуда заходить. Пошли. Так, так давайте сюда. Можете или нет? Мне надо сюда, мне к вам не надо. А, ну тебе надо сюда утром приходи в рабочее время, запиши заранее. Объясните, что здесь происходит. Здесь происходит, видишь, подготовка к рейдерскому захвату. А кто хочет захватить? Ты Леченко, Еремеев. А чего вы зачем? А чего зачем? Видишь, стали? я смотрю, культурное Между... разговариваешь, без матом. Мне это... и так из-за вас это выговор это... влепили. Это воспитательная работа. Нет, так выговор натуральный влепили. Я сам вынужден был согласиться. Но, кстати, не за тебя, потому что ты же уже не журналист. Ты помнишь, как это про эфрейтера? Про эфрейтера ранее. Вы Что солдатом уже перестал? Нет, я не извинился Потому что он не достоин слова журналист. Он должен стать полудепутатом, как ты, и Ну, подождите. Ну, зачем это Или не до депутата. Хорошо. а чего? Ну, вы тоже не до губернатора. Вы или бизнесмен, или губернатор. Ну, скажи мне, что случилось с тобой? мы хотели зайти. зайти. ты не дома, с любимой женщиной, за кофе. Что ты бегаешь по улицам. Вы тоже заметьте, тоже не с любимой был, я, был, я был в офисе, у меня тут недалеко офис. Я так. подъехал, услышал, почитал в интернете, как твой Лещенко написал там, про рейдовские захваты, про какой-то дне 1 Решил, собственно, убедиться. Нет, Не 1 здесь нет, но здесь непонятные люди. Здесь и непонятные люди, а частная охранная структура, в которой а учредителем делают? является Укрнеб. Готовится встречать таких холухов, как ты. Это вы не улог в данной ситуации. Я не. Ну, точно так же. Вы губернатор Днепропетровской области. Пошли что вы по... делаете под идем по дукорнее? Мы с вами поговорим. Идем давайте по зайдем. Я идем по Слушайте, Мы с вами разговариваем мы уже за... 7 мы лет. Мы сюда заходить не будем, потому что нас с тобой сюда не пустят. А почему? Ну, потому что нас Вы имеете сюда право пустят. туда войти? Нет. Я не имею право. Ты не имеешь. Почему Ты очень не имеешь? Нет никаких обучено. Нет, таких нет Но, не, во... не имею. Тут ну ну начальник... давайте. Разбегись и головой ворота останься. Нет, послушайте, мы же этого не делаем. Почему? Но это нарушение закона тоже. Это прошлое. Ничего страшного. Вы тоже вспомните свое У вас было Кармосонный набор в разному. А вы головой видимо, свое прошлое, прошлое вспомнили. Ну, раз давай головой в стену. Не, ну вы свое прошлое вспомнили. Я говорю, головой в стену. Ну, зачем вы это делаете? Ну тогда пошли кофе. Это вы делаете? Кофе будешь пить. Это ваших рук. Кофе дела. будешь пить. Пойдемте пить кофе. Да, это наши руки Ваши толички. Ну, видел вы я думаете? с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворот. Ладно, давайте. Кофе чуть -чуть. идешь. Пей? Проще. Скажите, зачем это надо? Ну скажи, кофе ну, Кого вы боитесь пей? в этой компании? Ты, Ты уже написал заявление? Это же государственная компания. Ты на заявление написал. Нет, я жду милицию. Ждешь, идем, я тебя отвезу в милицию. Поехали. Вести Ковакова, Поехали, что? Ну, Каваковы, конечно. Напишите прямо министру. Подождите. Это же у нас, подождите, Это же государственная компания? Нет, это частная компания. Подождите, это 51%. компания. вот это является по закону частная компания. Да, почему государственная компания, которая часть больше частная компания. 50 плюс 1 через два месяца это уже будет час. Государственная компания полностью поменяет руководство. Она и будет. Вы боитесь смены руководства. Она не поменяет руководство. Почему? Ну потому. Потому что читая законы и читай то, что По положено. закону, которые принят, они имеют право поменять. Имеют, но это же иметь право, это не значит, что. а зачем можем. тогда баррикадировать? Еще раз. Баррикадировать. От рейдеров кто рейдеров? Скажите, назовите фамилию ну, имя. Я общества. что ты смотрел сегодня телевизор? Вот ты меньше шатался. Так, скажите фамилию. Включил, ну, вот бы, сейчас... Т... включил ну, бы вот ТСН, тоже телевизор. Включил бы ТСН Тыжня. Ну, и там ну, все четко сказано, кто рейдер. Мирошник, ОПГ комментировать. Еремеева. Так. Мирошник, О. Савченко, так. Они... Пасечник, Вы, вы готовы написать заявление, что они хотят здесь рейдерский захват сделать? Так вы же... Же... Мы уже напишем вы заявление, свои слова что отвечаете? они совершали рейдерский захват только Транснафта. Так давайте напишем вместе с вами. Я готов написать заявление. Расследуем. Там мне сказали, что ну подождите, так подождите. Давайте расследуем Шеремеев ОПГ. А что у тебя торчит здесь? Это провод, это заряд. А от чего? От заряд. А куда тебе? Не переводите и, тему. Куда тебе? Давайте. Его вставили? Ну, перестань. Ну не а где вы встали? Ну это пошло для вас. Торчит. То, что вы это умеете, мы знаем. Скажите, готовы торчит. написать заявление, что Шеремеев Рейдер я, я хочет? Готовы это сделать? Конечно. Давайте на камеру, что вы заявляете. Это официальное заявление Официально. в милиции, что Еремеев рейдер да. и хочет рейдернуть компанию Украины. Не просто рейдер, а организов... глава организованной преступной преступника. Подпишите вместе со мной заявление в прокуратуру да, против не сейчас, я надеюсь. Вы это, даете это слово. Конечно. Все, хорошо, договорились. Тогда пойдем пить кофе. Идем. Ну, еще один да. Вы говорили о том, что... Видите, как я изменился после... да. А что надо еще сделать, вы... чтобы вот таких вещей не вы было? Вы говорили Очень о долго. том, что будете разговаривать с президентом относительно рейдерских захватов, ну, в частности, Укртранснафты. Допускаете ли вы возможность определенного участия президента, в частности, в возможном рейдерском захвате Укрнафты? Нет, Укр кон конечно же, нет. То есть Еремеев, по вашему мнению, кто-то руководит, либо он руководит этим захватом? Ну, мы же не смотрели интервью. Нет. Я там четко сказал, можете смотреть, рекламирую заранее, TSN UA, там будет полная версия, а по TSN тоже была часть интервью, которую я вчера дал. Я четко сказал, что у нас руководил рейдерским захватом в Укртранснафте, ОПГ Еремеева, которая входит сам Еремеев, его подчиненный Пасечник, который ныне работает в НАК на также работник НАК председатель наблюдательного совета «Укртранснафты» господин Савченко. И также там господин Мирошник, это бывший там полумилиционер, полу который, человек, который сдал Луганское СБУ террористам и сепаратистам с полным арсеналом оружия. А потом спокойно, еще я не знаю, только после этого или до этого, в Харькове там крышевал бизнесменов за 15 тысяч из-за чего получил кличку Пятнашка. Вот такая у нас АПГ Еремеева. А кто вот их покрывает и кто за ним стоит? Вот, например, вот этих полувооруженных людей, которые были представлены сначала как правоохранители, а потом их, они оказались какой-то ночной вартой. Вот, это частная охранная структура или полуохранная структура. Ее туда направил господин Каноненко. Говорят, что там даже узнали, охра... сейчас идентифицируют, потому что их сфотографировали, идентифицируют там некоторые охранники от элемента. Скажите, еще какие-то меры безопасности, помимо тех, которые сегодня были приняты? Ну зачем же нам секреты? Мы уже все предприняли, все меры безопасности, все предпринято, все нормально. Там вооруженные люди? Где? Ну не знаю, то, что им по штату он может положено. Как это? В установленном законном порядке. Если они вооружены, значит в установленном законном порядке. Ну я не знаю, частная охранная структура, наверное, ей разрешено. То, что положено, то и есть. Может травматическая, может еще какое-то. Но мы перешли на усиленный режим работы, потому что, в общем-то, то, что произошло с Укртранснафта, я считаю, что это был, скажем так, дефолт со стороны НАКО «Нафтогаз», Министерства топлива и энергетики, или как оно сейчас называется, топливо и угля. Скажите, а как далее будет развиваться ситуация вокруг «Укртранснафты»? Вокруг «Укртранснафты» ситуация будет развиваться, скорее всего, следующим образом. В связи с тем, что были встречи на уровне президента и премьер-министра, я думаю, следующая встреча уже будет с руководством НАК «Нафтогаза», и мы будем выяснять весь путь, который нам надо проделать для того, чтобы выйти из этой неприятной, некрасивой и сложной ситуации. Учитывая, что мы, в общем-то говоря, все находимся в одной лодке, и эти конфликты, они не красят никого из нас. Но, с другой стороны, мы оказались здесь стороной потерпевшей, и я считаю, что... Мне кажется, что, в общем-то говоря, скажем так, НАК «Нафтогаз» и Министерство топлива и энергетики, оно повело себя недостойным образом. Скажите, пожалуйста, не, не, скажем так, не партнерским. Посол США в Украине Джеффри Пайет заявлял, что он также имел разговор с вами относительно «Укртранснафта». Можете смотрите, его подтвердить? Смотрите, посол США Джеффри Пайет написал, что его встречи и все остальное носят приватный характер. Давайте мы не будем нарушать никакую приватность. Я не комментирую эти разговоры. Спасибо. А можно вас спросить такой вопрос, не по теме немножко. Вот у вас конфликт с журналистом Радио Свободы возник. Из-за чего он вообще возник и почему вы не хотите... Ну, смотрите, то, что произошло там на Укр... в Укртранснафте, эта ситуация, она просто выплеснулась. Просто он попался на глаза и был... привлек себе внимание. А конфликт носит достаточно... Я уже сказал, в ТСН, ЮЭ, опять рекламирует ТСН «Тыжня». Вот как рекламная пауза. Вот, так я вот хотел сказать, что я им объяснил, могу объяснить вам. Ситуация была следующая. Когда была комиссия по, знаменитая по приватизации парламентская, и там прозвучали там, обвинения, то, что касается Украдпрома, и то, что касается Укранефти, опять же, там, времен кучма и Пинчука. Я там встретил господина Андрушка, и он спросил, можно ли там взять интервью. Но ну, я сказал, интервью, наверное, не получится ввиду ограниченности времени, но после комиссии мы можем там посидеть, там, ответить на какие-то вопросы. Все, кроме этого, там присутствовала Севгиль Мусаева и, по-моему, Мария Жертовская. Они так присоседились, но главным инициатором, модератором там интервью был именно Андрушка со свободой. вот он задавал вопросы, я давал ответы, мы там мило побеседовали, в конечном итоге у него ничего не напечатано, все искажено, вырвано из контекста, ну то есть совершенно непонятная ситуация. Хотя вот украинская правда, с которой я, не скажем, не в самых сладких отношениях, но тем не менее там было более-менее объективно и практически все изложено. А он себя, я не понимаю смысл этого интервью, брать, задавать вопросы, получать ответы, а потом ничего не показать. То есть я ждал неделю, там две недели, сколько там прошло. Ничего не было. И а тут он мне появился на глаза, а тут я хотел спросить, а что ж ты так вопросы задаешь? Какой смысл отвечать на вопросы, если ты все равно потом ничего не печатаешь? Но вылилось в такой, скажем так, некрасивой форме. А по, вы не хотите перейти? По, по форме. Но не поединиться. Не перед... Нет, конечно. Я считаю, что он нарушил все журналистские нормы, этику. И поэтому я считаю, что после того, как он мне принесет извинения за то интервью, не напечатанное, тогда я готов сказать, что по форме я был неправ. Но перед журналистским сообществом я извинился, я сказал, что я так не должен был себя вести. И в принципе подтверждаю это сейчас. Порядок? Мустафа, идем кофе пить. А то потом... сейчас я не вижу, я слышу. Субтитры